Куда этот пельмешка? Оставьте рядом. Туда вниз смотри. Горит вода. Подсветка, а не вода. Знаю. Ему видно, спроси. Из чего так привстанешь? Смотри, пусть он привстанет. Привстань. А приблизить нельзя камеру? Да? О! Очень скоро мы с тобою станем мужем и женою. Капитан моряков и Мамочка получит нас Новый год и закружит хоровод. Ярких праздничных огней на елочке, пусть потом идут года, будем вместе мы всегда. Капитан моряков и Мамочка, счастье путь для нас открыт, нас никто не разлучит никогда. Не на столечко, не на сколечко, не на сколечко. Мы так счастливы теперь, в мир любви открылась дверь. Капитан моряков и Мамочка, и у тебя, и у меня на двоих судьба одна. Капитан моряков и Мамочка.
еще верховным. Тут не спорить нечего, это безусловно. Так, увеличь, одержу. Спел вот так. Ну давай. Чтобы был порядок, все за всех решается. Чтобы был порядок, трудно быть правителем, да еще верховным. Взять и всех правителем просто поголовно. Он защитник и судья, первый среди равных. Нет, умный для себя, а для семьи подавно. Нет, умный для себя, а для семьи подавно. Трудно быть правителем, да еще верховным. Тяжесть неподъемная, словно груз свинцовый. А ведь так, что не вздохнуть, но его бесспорно лишь по силу потянуть. Только верховору. А ведь так, что не вздохнуть, но его бесспорно лишь по силу потянуть. Только верховору. Что бы вы все делали без меня? Даже представить невозможно. Ваше верховенство. Карас, а ты что думаешь? Я... Понятно. Тогда подумай вот о чем. Ну, если есть чем думать. Объявляем войну. Ты тянут тебя на язык. Я хочу выйти замуж. Мою внучку, Пиноморочку. Опять? Как опять? За кого? Я же говорю, тебе нечем думать. Карас, а ты что скажешь? Так вы уже дали согласие капитану Марибону. Я думаю, что... Вот и я думаю, что ты тоже ни о чем не думаешь. И это мой советник Патуми. А кто такой Марибон? Это тот, кто разгромил пиратов Бандиделлы. А, вспомнил. А кто такой Бандиделла? Это главный пират. Не помню. И что, я дал согласие на свадьбу? И когда свадьба? Вы что, забыли? Я забыл. Это я тебя проверяю. Это ты все забываешь. Не понял. Простите, ваше верховенство. Свадьба должна состояться сразу после Нового года. Ну вот, ты опять все забыл. Я сказал не сразу после Нового года, а прямо в Новый год. Но, и никаких но, если нечем думать. Срочно вызывай агента Марго. Черепаху? А у тебя есть другой агент по имени Марго? Никак нет. Карас, ты меня начинаешь пугать. Чего ждем? Где Марго? Агент Марго на задание. Включай мой телевизор. Я с ней буду разговаривать. Марго, ты меня слышишь? Слышь. Я вот тут вспомнил, что Пиноморочка выходит замуж. За... как его? Марибоя. Вы склероты, поздно до вас думы доходит. Уже все подводное царство знает, что Марибой и Пиноморочка любят друг друга и давно готовятся к свадьбе. Как готовятся? Как любят? Без меня? Но вы же сами дали согласие. И уже все готово. А, как готово? Я же только согласие дал, а не готовятся к свадьбе. Вы, наверное, забыли. Я забыл. Я ничего не забываю. Свадьба после Нового года. Вы же только что сами сказали. Что свадьба на Новый год. Да, не помню. Но вы все равно бестолочь, потому что не знаете то, что знает все подводное царство.
быстро побежали и срочно все разузнали у народа, что творится в моем государстве. И доложить! Морские львы! Вы разгромили пиратов нашего подземного моря, но мы всегда должны быть готовы к новым испытаниям. А для этого надо быть в отличной форме. Тяжело в учении, легко в бою! Пусть враг силен, пусть враг коварен, пусть там зубов вооружен, но сокрушительным ударом он все же будет побежден. Идут на вы морские львы, бесстрашно рисом не бьет. И на воде, и под водой морские львы вступают в бой, и враг бежит в смятение. Никто себя не мнит героем, хотя любой из нас герой. За капитаном морякой идти всегда готовы в бой. Идут на вы морские львы, бесстрашно рисом не бьет. И на воде, и под водой морские львы вступают в бой, и враг бежит в смятение. Морские львы, потоки скорые, и наш внимательный дозор